Вот сейчас добавляем, делаем пристроечку к дому. Вот. К этому сейчас собираем опалубку. Фундамент будет тут. Опалубку сейчас скоро сделаем, потом армировать будем. Сейчас. Вот пока вот так, таким образом делаем. Там здесь будет пристроечка. Там будет ванна, туалет, душ. А здесь будет кухня. И все. Так это немало расстояния получается. С ним хорошо получится все. С такое расстояние.